Привет, друзья! Вы на строительном канале «Братья Кравчук». Мы занимаемся ремонтами квартир от дизайн-проекта до установки мебели. В этом видео мы вам покажем один из наших объектов, который находится на стадии чернового ремонта, и пробежимся по технологически важным моментам. Покажем, на что стоит обратить внимание. Площадь этого объекта 78 квадратных метров. Сами заказчики находятся в Сахалине, который на расстоянии от Севастополя 7500 километров. Заказчики, сидя у себя в Сахалине, зашли к нам на сайт, оставили заявку. Мы заключили дистанционно договор на реализацию дизайн-проекта. Они дистанционно выбрали, какой тип проекта они у нас заказывают. Их у нас 3, напомню. Мы реализовывали дизайн-проект дистанционно. И потом уже, когда мы реализовали проект, заказчики прилетели в Севастополь, подписали договор на ремонт квартиры. И, собственно, вот мы начали с ними работу. Квартиру делают они для себя. На этом объекте заказчики выбрали второй вид дизайн-проекта, который включает в себя рабочие чертежи и подбор всех чистовых отделочных материалов. То есть это максимально самый удобный вид дизайн-проекта как для заказчика, так и для исполнителей. Вот давайте вкратце я вам покажу, что он в себя включает. То есть это дизайн-проект с подбором чистовых отделочных материалов. То есть указан адрес, указана этажность, все это. Вот они у нас рабочие чертежи, план демонтажа, план монтажа, план расстановки мебели, план дверных проемов. То есть это все необходимые технические параметры, которые нужно знать мастеру, технологу перед реализацией самого проекта. План привязки светильников к включателям, план привязки розеток, план системы кондиционирования, это также очень важный план. План пола, то есть план раскладки напольного покрытия, где ламинат, где плитка, в каком направлении они лежат. План теплого пола. Здесь на данном объекте будет отопление квартиры полностью теплым полом. Об этом немножко дальше мы скажем. Развертка всех стен по квартире входит во второй вид проекта. Развертка спальни, развертка кухни. Это важно, особенно там, где будет стоять мебель. Нужно все грамотно и правильно расположить. Развертка стен гостиной, тоже вот вид сверху, где диван, где пуфики, где стол. Развертка стен ванной комнаты и санузла, также здесь плитка, вот само расположение, стиральная машина, сбоку дверь входная, унитаз подвесной, то есть это очень важно понимать. И ведомость отделки материалов, то есть у нас указано помещение, вид отделки и потолок, стены, пол, то есть какое основание чем отделывается. Указаны обязательно параметры душевой системы, мойки самой, раковины. Сам дизайн-проект, конечно, в процессе ремонта пострадал, потому что мастера им пользуются, но это нормальная тема. На этом объекте заказчики захотели сделать перепланировку. Ну, во-первых, качество самих перегородок, которые здесь были. У нас в городе застройщик строит перегородки из газобетона, которые уже в квартире ремонт еще не начали делать, еще не начали эксплуатировать, а стены уже все полопаны, потому что газобетон самый качественный. Второй момент – это заказчики захотели шумоизоляцию между помещениями. То есть вот можно видеть, мы делаем гипсокартон, куда потом закладываем минеральную вату, которая на крахмале, то есть она безвредная, и делаем шумоизоляцию. И третий момент – это заказчики захотели изменить конфигурацию самой квартиры, то есть сделать перепланировку и разместить по-другому комнаты. Конечно же, перепланировку мы утвердили, то есть есть пакет всех необходимых документов, все по закону, все сделано официально. Ну что, давайте приступим непосредственно к самому обзору. В квартире сделана полностью замена всех окон и всех балконных блоков. Это исключительно по инициативе заказчика. Мы своих заказчиков не обязуем, не принуждаем к замене окон, потому что есть застройщики в Севастополе, которые в принципе сдают свои объекты с качественными окнами, которые могут людям послужить. На данном объекте мы видим это окна РХО, то есть это качественные системы. Вот такие окна, так вот они открываются. На лоджии 6-метровая такая длинная рама, то есть это можно видеть РХО. Здесь качественная фурнитура стоит, уже идет монтаж откосов. Будет стоять хороший качественный подоконник, для того, чтобы окна было удобно мыть и не нужно было вызывать вышки, ставить лестницы. То есть секции оконные сделаны очень часто. То есть вот видим, открывается полностью, боковые открываются.
Также здесь две открываются и здесь одна открывается. И главное также, на что стоит обратить внимание, это добойная планка, которая сделана вверху. Застройщики обычно, когда ставят окна, они упирают оконную раму максимально в потолок. И потом, когда начинают мастера делать потолок из гипсокартона, они помещаются, потому что у нас профиль становится на верх вот этой рамы, которая открывается. То есть мы не влазим, получается. И также натяжники приходят и с трудом это делают. Поэтому нужно обязательно ставить вот такие доборные планки для удобства монтажа потолка. То есть это нужно просчитывать заранее. Поэтому мы своим заказчикам не рекомендуем менять окна на объекте до тех пор, пока они не найдут подрядчика и не заключат с ним договор на ремонт, пока на объект не выйдет технолог и не посмотрит, какой потолок будет в том помещении, где будет стоять само окно, потому что нужно просчитать также откосы, монтаж, то здесь должен быть зазор, и то же самое у нас получается по бокам и наверху. Блок между комнатой и лоджией также сделан из качественного профиля, с качественной фурнитурой, то есть это рехау. И важный момент, что здесь все рассчитано. Здесь этот объект на всем полу будет лежать полностью плитка. И здесь сейчас сделан зазор с тем учетом, что монтаж плитки и толщина слоя клея будет заподлицо. У нас материал чистовой выходить с этим порогом. То есть не будет никаких спотыкачей и каких-то неудобных моментов на полу. По отделке откосов. Откос — это прилегающая часть к окну или к двери. То есть оконные откосы мы никогда не советуем штукатурить и даже наоборот отговариваем от этого, потому что это неправильно. Есть единственное правильное технологическое решение на сегодняшний день по оформлению оконных откосов — это монтаж гипсокартона. Например, давайте посмотрим на окне, я вам покажу более подробно. Например, давайте подойдем к самому окну и посмотрим. В окне есть боковые части и также есть потолочная часть. Если мы возьмем мешок штукатурки Knauf, допустим, это штукатурка, которую мы штукатурим, другую мы не используем, то там производителям написана такая рекомендация, что максимальная толщина нанесения материала на потолок 15 мм. Здесь мы увидим 25 мм только толщина самой пены. Поэтому, в принципе, уже будет нарушение технологии, если мы начнем штукатурить верх откоса. Также бывают вот такие моменты в Севастополе, отличие строительства, все в ригелях, вот таких бетонных балках, у нас 95% всех объектов. То есть у нас, когда идут провода в другую комнату через ригель, то есть мы видим здесь в откосе прям провода, поэтому заштукатурить здесь в принципе исполнение невозможно, поэтому также здесь обшивается гипсокартоном. Боковые откосы. Важный момент также сопряжение откоса с окном. Если здесь сделать штукатурку, то окно постоянно открывается, закрывается, ветровые нагрузки идут, когда это уличное окно, которое с улицы граничит. У нас здесь получается постоянно раскрашивается и все обсыпается. И также, когда откос выполнен из складки, то есть идут горизонтальные швы, эти горизонтальные швы всегда трескаются. Поэтому единственный правильный способ отделки откосов — это, конечно же, монтаж гипсокартона. Отличие этого объекта от других в том, что подогрев, отопление всей квартиры будет исключительно подогревом пола. Иногда на нашем канале под нашими видео пишут, что водяной теплый пол делать нельзя. Водяной пол делать — это нарушение каких-то норм и законов. Еще одно из отличий севастопольского застройщика в том, что у нас, когда строят квартиры, в каждой квартире стоит индивидуальный котел и сделано индивидуальное отопление. То есть мы не врезаемся в центральную систему, как на материке, если делать водяной пол. Поэтому никакого нарушения. Здесь использована полностью система ТЦ. Это немецкий бренд, который зарекомендовал себя очень хорошо на рынке. Котел от застройщика, конечно же, поменян, потому что здесь, повторюсь, нужна большая мощность, чтобы отопить все это. Здесь можно видеть, проводились штукатурные работы и счетчик запечатан, чтобы его не испачкать. Систему ТЦ мы выбираем потому, что это 50 лет гарантии производителям на свои материалы на все. И ключевое — это наличие, разработка всей системы. То есть ТЦ — это не только трубы и какие-то элементы, ТЦ — это система. То есть можно собрать от входа, допустим, когда стояк воды заходит в квартиру, то есть от самого входа, и закончить теплым полом, инсталляцией, душевыми лотками, то есть и даже кнопками ТЦ, которых
больше 300 видов, которые отличаются по цветам. То есть для дизайнеров это очень хорошая система. Поскольку вся разводка труб делается по полу, то, естественно, стяжку с застройщика мы полностью демонтировали, потом постелили полистирольные плиты со специальными отражателями, потом положили трубу и уже сверху залили стяжку. Стяжка использовалась специальная, которая идет для подогрева пола. Это тоже очень важный момент, потому что в этой стяжке специальные добавки и присадки, которые позволяют стяжке ходить. Потому что мы знаем из физики, что при нагревании предмет расширяется, при охлаждении он сужается. То есть, чтобы у нас стяжка не полопалась, мы применяем специальную стяжку. Также по периметру стоит обратить внимание, сделана по периметру всей квартиры обязательно демпферная лента толщиной 10 миллиметров. То есть это минимальная толщина демпфера, которая должна использоваться. И также демпферная лента идет обязательно между контурами полов. Между коридором и санузлом отдельный контур, потому что, допустим, коридор может быть выключенным, а санузел может быть включенным. И здесь стяжка расширится, а здесь нет. Чтобы не было напряжения у нас в этом проеме, обязательно делается разрыв стяжки и устанавливается демпфер. Также тоже здесь можно видеть разрыв стяжки, для того, чтобы не было трещин. И так делается между всеми контурами, здесь их 10. На этот объект площадью 78 квадратных метров пошло 345 мешков специальной стяжки, то есть эта стяжка по 25 килограмм идет, поэтому такое количество. В каждой комнате будет устанавливаться электронный датчик, который будет реагировать на температуру. То есть это терморегулятор, который будет регулировать температуру в самом помещении. Допустим, мы выставили 25 градусов, температура поднимается 23, 24, 25 идет отсечка пола, подогрев отключается, опускается до 24 градусов и датчик опять включается. То есть можно видеть, вот выходит провод сюда. Вот этот провод уже, который будет идти на сами мозги, пойдемте посмотрим, вот он идет по потолку и приходит непосредственно к самому коллекторному узлу. Здесь после всей отделки, когда уже здесь будет покрашено либо поклеены обои, здесь будет ставиться мозг, и все вот эти вот провода вот из каждой комнаты будут уже коммутироваться. Преимущество отопления квартиры теплым полом в том, что теплый пол не сушит помещение, как радиатор, который вызывает конвекцию воздуха. То есть теплый пол нагревает помещение равномерно. И бывают некоторые заказчики говорят на то, что у нас аллергия, теплый пол поднимает пыль. Это ложные сведения, ничего этого не происходит. Более того, в Германии на сегодняшний день делались инженерные расчеты, и немцы доказали, а немцы, вы знаете, это у нас передовики в технологиях, что подогрев теплым полом это самое идеальное отопление для человека, потому что ноги у вас находятся в тепле, а голова непосредственно уже в холоде, то есть все тепло у вас в ногах. На каждом своем объекте, не устаю это переговорить, мы ставим инсталляции ТЦ, потому что это самая надежная инсталляция на сегодняшний день. Они стоят на пару тысяч рублей дороже, чем ее аналоги, допустим, но по техническим свойствам аналогов нет. То есть у нас монтирована инсталляция. Вот можно видеть у нас стояк и вход воды, откуда идет уже разводка полностью вся замененная, потому что застройщика, понятное дело, это никуда не годится. То есть стоит фильтр тонкой, грубой, счетчик, редуктор давления, то есть и все защитные механизмы. Также мы видим здесь систему промывки тонкого фильтра, которая не касается канализации, что тоже очень главное, потому что бактерии могут подниматься по трубе и непосредственно проходить саму воду. То есть краник открывается и у нас промывается фильтр, когда он забивается. И также капельник с кондиционера также будет подключен в канализацию и будет стекать конденсат, потому что кондиционер у нас будет висеть вот здесь над дверным проемом. Конечно, весь этот узел будет зашиваться гипсокартоном, весь стояк тоже будет прятаться за гипсокартон. Гипсокартон по умолчанию мы зашиваем в 2 слоя, потому что это перед плиткой. Плитка имеет вес, и чтобы не было никаких рекламационных случаев. Здесь будет гигиенический душ, стоят заглушки, вся система уже опрессована, проверена, то есть все нигде не течет, это было сделано обязательно перед заливкой стяжки. Потому что в тот момент еще можно что-то сделать. Когда уже стяжка залита и трубы все в полу, то есть это уже поздно. Ну а вообще на наших объектах опрессовка всей сантехники производится дважды. Это перед заливкой стяжки и непосредственно перед укладкой плитки. То есть в принципе на этих этапах еще можно как-то повлиять в случае какого-то монтажного брака.
На этом объекте заказчики захотели душевую кабину, но, естественно, душевую кабину не покупную, потому что их уже никто не ставит, а, естественно, душевую кабину построенную. То есть на 90% своих объектов мы строим душевые кабины, то есть мы заливаем подиумы. Вот можно видеть по высокому выводу канализации. Мы задеваем подиумы, ставим ТЦ-лотки для слива и устанавливаются стекла после того, когда обкладывается все плиткой, устанавливаются специальные стекла и получается надежно и красиво. Особенность этого объекта в том, что здесь при входе видно сразу вот такую длинную стенку, которая имеет длину больше 7 метров. Но не каждый дизайнер и не каждый исполнитель знает, что штукатурить стенку, которая длиннее 6 метров, нельзя, потому что по штукатурным нормам это нарушение. Поэтому было принято решение сделать гипсокартон на независимом каркасе. По умолчанию на каждом нашем объекте все стены обшиваются в 2 слоя гипсокартона, то есть получается очень крепкая стена, которую просто не проломить. Шаг профилей, естественно, через 60, через 40 мы не ставим, это неправильно. Это перерасход материала и времени мастера. То есть обязательно лист не стоит на полу. То есть у нас есть 10-миллиметровая щель, для того, чтобы влага и холод из пола не шли в сам гипсокартон, чтобы там ничего не заводилось. И также гипсокартон можно вверху посмотреть, не касается потолка, потому что годовое колебание перекрытия потолка до 20 мм. Мы этого не видим глазом, но эти физические процессы происходят. И именно поэтому у людей лопается штукатурка, именно поэтому у людей лопаются стены, гипсокартон и вся отделка. Монтаж каркасов мы используем скользящий, то есть мы не зажимаем профиля вверху. Вот, видно уже гипсокартон прикручен, но профиль вверху не зажат и внизу тоже не зафиксирован. Это для того, чтобы профиля скользили и ходили. Первый слой мы делаем горизонтально, второй слой мы уже делаем вертикально. Это для повышенной жесткости. Дверные проемы по технологии нужно ставить специальные кнауфовские УА профиля, которые крепятся уголками внизу, уголками вверху. Но мы территориально так находимся, что у нас в продаже попросту их нет. Поэтому мы используем специальные высушенные бруски, которые мы уже крепим на саморезе. Это для того, чтобы здесь зафиксировать дверную коробку. В стены будет закладываться минеральная вата, Knauf Insulation. Это вата, которая сделана на крахмале. Крахмал, естественно, берут в Белоруссии. И кидается вата и зашивается еще 2 слоя. Также 2 слоя гипсокартона делается для повышенной прочности конструкции и для шумоизоляции. Гипсокартон, который примыкает к окну, который находится на откосе, всегда используется влагостойкий, потому что это зона повышенной влажности, здесь может возникнуть конденсат. То есть на всех откосах технология такая, что мы, вот здесь можно видеть, до момента зашивки монтируется профиль через специальную Dichtungsband ленту, то есть это мягкая лента, которая берет на себя всю вибрацию и колебания. И обязательно потом клеится лента, так называемая Trimfix. Это немецкая технология, это парафинизированная бумага, которая ничего не прилипает. Ставится откос, монтируется, шпаклюется, красится. И после того, когда откос полностью готов, эта лента обрезается, и у нас получается скользящее соединение откоса с дверной рамой. На всем объекте можно видеть вот такие вот потолочные балки, ригеля они называются. То есть они все обшиваются гипсокартоном. И все стены, где окна, здесь будут ниши скрытого монтажа под карнизы штор. На весь объект, на весь этап гипсокартона посчитано и доставлено 91 лист гипсокартона. Иногда заказчики, когда смотрят смету, которую мы выдаем им после реализации дизайн-проекта, они делают такие глаза, куда столько листов. Но это листовой материал, это материал, который будет кроиться. И в этом случае всегда очень большой отход, потому что этот материал имеет определенный размер. Стены, которые не зашиваются гипсокартоном, где нет задачи сделать шумоизоляцию, штукатурятся. То есть вот сейчас мы видим черновая штукатурка и гипсовая шпаклевка Фугин, которая сделана на SDIR по специальной технологии. То есть на эти стены уже можно клеить обои. То есть даже можно обойтись без полимерной шпаклевки. Вот уже монтирован угол, можно посмотреть, от него можно порезать реально острый. Штукатурку, естественно, мы применяем, вот можно показать, Knauf MP75, это машинная штукатурка, которую мы наносим
руками. Важно не перепутать поэтапность проведения работ. В нашей компании и нашими мастерами, технологами принято решение, что всю разводку электричества и весь монтаж разводки отопления, сантехники делается исключительно после выравнивания стен. Сначала задается геометрия помещения, набрасываются слоя для выравнивания основания, и потом только по ровным стенам уже делается точная разметка. Это позволяет не сместиться после монтажа штукатурки либо гипсокартона всем выходам коммуникаций. И что немаловажно, мы всем своим заказчикам даже на первых выездах объясняем, что наш электромонтаж абсолютно прозрачен. То есть когда вы поклеите обои, когда заставится все мебелью, вы будете знать, что если у вас стоит подрозетник, то провод идет по лазерному уровню вверх. Стоит розетка, провод вверх, вверх, вверх. Особенно это касается кухни. Когда придут мебельщики и будут вешать шкафчики, обычно этот монтаж заканчивается тем, что пробивают электрику, потому что провода разведены абы как, каждый электрик делает по-своему. Поэтому у нас писанное правило в компании, что все провода идут строго вверх. Давайте вернемся к санузелу, не сказал несколько важных моментов. Зона, где будет прямое попадание воды, то есть человек будет купаться в душевой, вода будет попадать на эту стену, на эту и на заднюю. Делается перед плиткой, после штукатурки, перед монтажом плитки делается гидроизоляция. Мы гидроизоляцию используем Flächendichte Knauf. Это полимерная гидроизоляция. Ее преимущество от цементной в том, что она поддается растяжению. И вот в углах всегда стены трещат. Цементная штукатурка, если сделать, то цемент не поддается растяжениям, и когда стены пойдут ходить, лопнет и будет трещина, то есть вода будет проникать в основание. С этой гидроизоляцией это недопустимо, потому что, повторюсь, она поддается растяжению, и во все внутренние углы стеновые, во все сопряжения между стеной и полом вклеиваются обязательно манжеты. Магистрали кондиционеров закладываются на черновом этапе, вот можно посмотреть. Опять-таки, после выравнивания стен приходят электрики, приходят кондиционерщики и в нужное место выводят магистраль кондиционера. Здесь разводка и коммутация всей электрики проводится по потолку. То есть вот можно видеть магистрали кондиционеров и разводка самого электричества. В серых гофрах у нас это основные провода освещения и розетки, и черные гофры это уже слаботочка, ТВ и интернет-кабеля. На розеточные группы мы используем кабеля 3 на 2,5 сечения, то есть это ГОСТовский медный кабель моножила. И на освещение мы используем 3 на 1,5, то есть это тоже медный моножила кабель. Все кабеля, все магистрали идут по потолку в щитовую. То есть вот здесь идет их смешение. Вот смотрите, вот они все заходят. Щит уже смонтирован, все скоммутировано, стоит вся автоматика, но для того, чтобы ничего не испачкать, ничего не повредить в процессе монтажных работ, то есть это вот, можно видеть, мастера все запечатали скотчем, чтобы все сохранилось. Для удобства работы мастеров у нас в каждой комнате сделано временное освещение, и наш электрик сделает обязательно по умолчанию в каждой комнате временные розетки. Ригеля застройщики обшиваются гипсокартоном, красятся, к ним потом подходит натяжной потолок, здесь будет полностью везде натяжной потолок, и к натяжному потолку уже монтируется красивый полистирольный молдинг. Это был обзор одного из наших объектов на черновой стадии производства ремонта самого. Пишите в комментариях, что бы вы хотели видеть в наших видео, какие темы, чтобы мы открывали. Ставьте лайки, нажимайте обязательно на колокольчик, чтобы быть в курсе о выходе новых видео. Всем пока!